Смены, старший дежурный смены штаба пожаротушения Долганюк Руслан Петрович. Руслан Петрович, что Значит, по данному адресу произошел пожар в металлическом ангаре, в котором сохранялась автохимия, автокосметика. Значит, по прибытию первого пожарного подразделения пожар был на площади 1000 метров квадратных. Но из-за того, что начали разливаться вот эти масла и вся автокосметика, Значит, в конечном результате площадь пожара составила 3000 метров квадратных. Сейчас пожар ликвидирован. Пожар ликвидирован, значит, производится так называемая разборка, проливка конструкции, потому что в результате пожара из-за высокой температуры произошло обрушение крыши одного и второго ангара.